Я молча шла по кухне, когда входная дверь захлопнулась. Она стояла тихо позади всех остальных. Это были одни из тех редких выходных, когда дом казался пустынным на весь день, так как мои родители навестили родственников, а сводный брат остался дома. Хотя для него не было ничего необычного в том, чтобы заявлять о большом количестве работы, которую нужно выполнить в одиночестве, сегодня все было совсем иначе. В воздухе царила какая-то тишина, отчего даже самый слабый звук казался усиленным, граничащим с чрезмерной громкостью. Я занималась приготовлением обеда, пытаясь игнорировать странные ощущения, усиливающиеся в груди, которое в последнее время стало ощущаться как нечто отстраненное, сильнее, чем когда-либо. Мы никогда не были особенно близки. Тем не менее, после свадьбы наших родителей несколько лет назад между нами сохранялось невысказанное напряжение. Я только что закончила обрезку, ухаживала за растениями, когда услышала его шаги, спускающиеся по ступенькам. Постепенно он выглядел одуванным, словно погруженным в свои мысли. Он остановился в дверном проеме и небрежно прислонился к раме. Он сказал «Привет, Хлоя», наблюдая за мной неформально, но с отчетливой резкостью в голосе. Не понимая, что он готовит, он попросил всего лишь пасту, на что я ответила небрежным тоном. «Хотите?» Коротко спросил он, но вместо того, чтобы вернуться наверх, как обычно, он остался. Его взгляд был прикован ко мне, что казалось тревожным. Легкий холодок пробежал по моей спине, когда я заерзала на кухне под его наблюдением. Чувствуя некоторую тревогу, я, наконец, спросила, повернувшись к нему лицом. Он изобразил то же выражение лица, которое я недавно наблюдала, но никогда не пыталась выяснить причину его ухмылки. Его глаза выражали серьезность, которая контрастировала с его улыбкой. «Вы волнуетесь?» «Ну, я в порядке». Я не сказала правду, сосредоточившись на деле. Он неожиданно подошел к стойке, расположившись неудобно близко ко мне. Аромат его духов, свежий и интенсивный, казался подавляющим в тесной кухне. Он начал разговор приглушенным тоном. «Сегодня здесь только мы вдвоем». Он замялся, и я воздержалась от встречи с ним взглядом. Никто не мог нас разбудить. Я почувствовала, как участился мой пульс, и необычное тепло разлилось по мне. Я понимала, что успешно сформулировала свою мысль, сохраняя спокойный тон, поскольку ощущала явное напряжение в атмосфере, которое было трудно игнорировать. Я погасила горелку и начала раскладывать еду по тарелкам. Однако я чувствовала, как дрожат мои руки, неуверенность в результате и страх его раскрыть. Но другая моя сторона, которую я не совсем понимала, это настороженный интерес, который едва заметно коснулся моей руки. Хотя это было лишь легкое прикосновение, оно вызвало неожиданный толчок. Я почувствовала напряжение. Я спросила, что на тебя повлияло. Он рассмеялся, пытаясь разрядить неожиданное напряжение в атмосфере, но не отступил. Вместо этого он наклонился еще ближе. Он тихо добавил: «В последнее время я часто думаю о тебе». Шепот, это слово задержалось между нами, напрягая меня, заставляя остро осознавать его возможные намеки. «Разве не следовало бы ответить?» — спросила я, слегка дрожа. Его взгляд стал более пристальным, и на мгновение я не смогла понять его следующего намерения. Он продолжал хитро, улыбка озарила его губы. «Здесь только мы вдвоем». Мне не хотелось разговаривать, однако выражение его глаз указывало на то, что он намеревался сделать больше, чем просто поговорить. Почувствовав необходимость дистанцироваться, я отошла. Кухня, как правило, моя любимая комната, и неожиданно ощутила непреодолимое чувство стесненности, его миниатюрность, его близость и замечания звучали легкомысленно, но под поверхностью я ощущала более глубокую напряженность, подобную балансированию на краю пропасти. Действительно, я говорила правильно, заметила я, пытаясь восстановить контроль. Я сдержала смех, однако он звучал неустойчиво даже для моего собственного слуха.
Какую конкретную тему вы хотели бы обсудить? Мимолетное выражение, которое я не могла точно различить, промелькнуло на его лице, но вместо того, чтобы ответить сразу, он приблизился, сокращая расстояние между нами. Я только что разожгла свою страсть и усилила атмосферу вокруг нас, чувствуя себя почти наэлектризованной, гудящей. «Ну же, Хлоя», — произнес он, добрый, но непоколебимый. «Ты понимаешь, что я имею в виду?» Я отвела взгляд, доставая расставленные тарелки. Я заметила его присутствие. Я почувствовала непреодолимую силу за спиной, заставляющую меня выйти из кухни. «Я отнесу это в гостиную», — пробормотала я, стараясь выглядеть безразличной, не оглядываясь. Я вышла, однако слышала его шаги позади. Он скользнул на диван, следуя за мной. Когда я поставила тарелки на журнальный столик, его взгляд был прикован ко мне с ожиданием. Я не могла определить, где нахожусь, на дальнем конце дивана, сохраняя дистанцию. Телевизор работал, но я не была занята наблюдением за его взглядом, не отягощенным напряженностью. Между нами повисла тишина, прерываемая лишь нежным тиканьем настенных часов. Каждая секунда отсчитывалась мучительно медленно. Напряжение между нами неявно сохранялось. Ты когда-нибудь задумывалась, как бы изменились наши обстоятельства, если бы мы не были родственниками? Резко спросил он, нарушая тишину. Его тон был приглушенным, словно он не решался произнести это вслух. Необычное ощущение поселилось в моем животе. Мы пересекали негласную границу, которую ни один из нас не знал, как преодолеть. Я не ответила сразу. Могу я заявить, что это необычный вопрос? Ответила я, пытаясь отвлечь разговор, убирая тарелку, но любое желание есть давно исчезло. Он слегка продвинулся вперед. Технически мы не связаны по-настоящему. Ты моя сводная сестра, а не родная. Это было незначительное оправдание, которое делала. Его замечания казались несколько правдоподобными, хотя и не делали их верными. Я взглянула на него, и его пронзительный взгляд удивил меня. Он был серьезен, это была не просто братская шутка. Его серьезность напугала меня больше, чем я была готова признать. Мы не можем начать, но он прервал меня. Почему бы не поинтересоваться его мнением? Он смягчился, почти умоляя, кто бы догадался, что мы не совершаем никаких противоправных действий. Мы просто повторяем это слово, как будто это должно было что-то скрыть. Он не мог выразить это словами. Я категорически отказалась, покачав головой. Это не имеет значения. Мы теперь семья, независимо от ваших чувств по этому поводу. Я махнула рукой между нами, показывая, что эта ситуация неприемлема. Он молчал минуту, однако я чувствовала, как под его спокойным видом нарастает ярость. «Хлоя», — наконец произнес он, подходя ближе. «Я заметил, что ты иногда смотришь на меня. Не притворяйся, что не знаешь, что думаешь по этому поводу». Я замерла. Его замечания произвели на меня большее впечатление, чем я ожидала, поскольку я интуитивно узнала в них крупицу правды. Мимолетные мгновения созерцания. Я постоянно подавляла эти мысли, отказываясь снова к ним возвращаться, однако теперь в его присутствии казалось, что все они выставлены на показ, выставлены на всеобщее обозрение для нашего взаимного наблюдения. «Стоп», — пробормотал я, едва в силах выразить свои мысли. Я не был уверен, поучаю ли я его, я не хотела, чтобы он прекратил, но, предостерегая себя, он все же продвинулся вперед, деликатно откинув прядь волос. Его пальцы задержались на моем лице слишком долго. Контакт вызвал дрожь пробежала по моей спине, и я ненавидела реакцию своего тела так же сильно, как и свою неспособность быстро отступить. Я сказала дрожащим голосом: «Это неправильно». Он отступил, его рука двинулась,
хотя его взгляд оставался прикован ко мне еще минуту. Я ожидала, что он может оказать дополнительное давление. «Сообщите мне, если вам нужна дополнительная информация или если вы готовы к третьему разделу». Он откинулся на диван, глубоко вздохнув. Он подтвердил это после небольшой паузы, проведя рукой по волосам. С раздражением я извиняюсь. Я не уверена в причине его поведения. Атмосфера в комнате, казалось, накалилась, воздух был напряжен, и никто из нас не мог его рассеять. Мы оставались там в тишине, которая была не комфортной, а лишь напряженной. Я почувствовала, как мой пульс начал стабилизироваться, но мысли продолжали бежать. Часть меня радовалась, что он отступил, а другая часть. Не желая признавать, я испытала необычное чувство разочарования. Мне было противно это ощущение глубокого, нежелательного интереса, который нужно было отбросить. Я сказала это скорее себе, чем ему. Он не ответил сразу, а просто наблюдал за мной еще некоторое время. Его взгляд задерживался, словно оценивая последствия его действий. В конце концов он медленно кивнул. «Возможно, вы правы», — ответил он. Однако интонация в его голосе передавала другое чувство. Наоборот, казалось, мы оба интуитивно понимали, что никто из нас не скоро забудет этот опыт. Тишина между нами удлинялась, усиливаясь с каждой секундой. Я пыталась сосредоточиться на телевизоре, но ничто из увиденного не отзывалось в моей голове. Мысли постоянно прокручивали в голове его слова, его прикосновение и то, как мое тело отреагировало на него. Часть меня остро осознавала неприятную реальность того, что скрытая сторона хотела, чтобы он обострил ситуацию. Размышления вызвали чувство горечи и необычайного стыда. Казалось, я переступила черту, хотя никаких реальных границ не было нарушено. Однако иногда эмоциональные границы еще важнее, и это был один из таких случаев. Мы оба совершили проступок, который казался необратимым. «Я намерена продолжить уборку», — пробормотала я, резко вставая на кухне. Мне нужно было уйти. Интенсивность и тяжесть его взгляда вызвали у него едва заметную реакцию, но я не стала задерживаться, несмотря на то, что отчетливо его услышала. Мое сердце продолжало бешено колотиться, и казалось, что дом сжимается вокруг меня. На кухне я попыталась отвлечься, моя посуду, позволяя теплой воде стекать по моим рукам, отмывая их. Я снова вернулась к дивану, и выражение его глаз, всего несколько минут назад, не покидало меня. Как нам преодолеть эту ситуацию? Возможно ли вернуться к нормальному состоянию, когда ничто больше не кажется нормальным? Пока я мыла и без того безупречную тарелку, я услышала тихие шаги. Мое сердцебиение участилось перед его словами. Он тихо произнес, его голос был нерешительным, когда он остановился в дверном проеме. «Я знала, что это Хлоя. Думаю, нам следует обсудить этот вопрос», — отказалась я, повернувшись к нему спиной. «Думаю, это неразумное предложение». Я услышала его вздох позади себя. Раздражение было ощутимо в выдохе, когда он изо всех сил пытался подобрать нужное слово. «Мы не можем просто игнорировать это или делать вид, что этого не было. Именно это мы и сделаем», — решительно заявила я, устремив взгляд на «я», не желая встречаться с ним взглядом, решительно заявила, что мы должны отказаться от этого вопроса. Я повернулась, чтобы поговорить с ним. Мой взгляд был прикован к его, и я почувствовала, как моя решимость ослабевает. Я изо всех сил пытаюсь сохранить самообладание среди смятения. В его глазах читалась недвусмысленность, и я поняла, что это не тот вопрос, от которого он легко откажется. Он сказал, приближаясь, его голос, полный эмоций: «Почему ты так не хочешь признать подлинность нашей связи?» Я ответила вслух: «Потому что это неправильно». Я была более проницательной, чем он, и его присутствие почти эхом разносилось по тихой кухне. «Это ненормально. Мы семья,
Или мы должны ею быть, сказал он с разочарованным фырканьем, покачав головой. Мы не настоящая семья, Хлоя. Мы не росли вместе. Наше знакомство было минимальным до недавнего времени. Что-то не изменилось, ответил он дрожащим голосом. Мы живем вместе. Наши родители женаты, и мы должны быть братьями и сестрами. Его взгляд задержался на моем надолго. Напряжение между нами было ощутимым. Я чувствовала внутренний конфликт. Я чувствовала это на своей коже. Та же самая борьба, с которой я столкнулась, выходила за рамки наших отношений. Разговор касался опасностей, связанных с молчанием, потрясений, которые это могло вызвать, если мы пойдем по этому опасному пути. «Понимаю», — наконец произнес он, его голос смягчился до едва слышного шепота. «Я признаю свои чувства к тебе, несмотря на мои попытки скрыть их». Его слова эхом разнеслись по атмосфере, и я почувствовала сдавливающее давление в груди. Это было именно то, чего я боялась. Признание существования чего-то между нами было сродни открытию необратимой двери. И как? Только это проявилось. Отступления не было. «Мы не можем продолжать», — сказала я. Голос мой был почти слышен, пальцы вцепились в столешницу. «Это поставит под угрозу все». Все замерло, и я увидела разочарование в его глазах, печаль, которая поразила меня своей интенсивностью. Я хочу избежать причинения вреда. Я не ожидала этого. В горле образовалось сжатие, и я попыталась подавить эмоции. Все грозило захлестнуть меня. Я не хотела причинять ему боль, но эта ситуация должна была прекратиться, прежде чем она зайдет слишком далеко. «Запутанно», — заявила я с предельной решимостью, — «мы должны завершить это дело. Что бы это ни было или во что бы вы ни верили, это неправда. Мы просто в замешательстве. Наше длительное совместное проживание заслонило нам обзор. Как только мы отдалимся, все вернется в норму», — сказал он, опустив взгляд и глубоко нахмурившись. Его лицо исказилось, на мгновение отражая бурные эмоции. В конце концов он согласился. «Я приму это». «Хорошо», — пробормотал он несколько неуверенно. «Я немного отступлю. Я отступлю. Я хочу избежать причинения вам неудобств». Я выдохнула. Я не осознавала, что испытываю странное сочетание облегчения и раскаяния. «Спасибо», — тихо пробормотала я. Мой голос едва держался. Я выдавила из себя легкую, робкую улыбку, но она казалась неискренней. Он повернулся, чтобы выйти, но задержался на пороге, на мгновение остановившись. «Хлоя, я не хотела усложнять ситуацию. Мне просто не хватает понимания». «Я посчитала это приемлемым», — мягко ответила я, но мы оба это понимали. «Давай просто забудем об этом». Он посмотрел на меня. Последний взгляд перед уходом. Он разошелся, оставив меня одну на кухне наедине с моими размышлениями. Сразу после его ухода я прислонилась к стойке, чувствуя, как кружатся мысли. Возможно, мне удалось остановить развитие событий между нами, хотя я не могла развеять мысль о том, что этот аспект не был по-настоящему завершен. В последующие дни между нами сохранялась хрупкая тишина, оставаясь невысказанной и неразрешенной. Мы воздерживались от обсуждения той ночи, но напряжение сохранялось, как буря, которая лишь подпитывала нас всякий раз, когда наши пути пересекались. Атмосфера наполнялась невысказанными чувствами, ни у одного из нас не хватало смелости выразить их, словно любой миг мог нарушить хрупкое согласие, установленное однажды вечером. Я была одна в своей комнате, когда услышала тихий стук в дверь. Мое сердце забилось быстрее, и я инстинктивно узнала его, прежде чем он успел произнести хоть слово. «Хлоя, можем ли мы поговорить?» Его голос был мягким и размеренным, словно он ненавидел нарушать тишину. Внезапно я засомневалась, но в конце концов слегка приоткрыла дверь, чтобы увидеть его лицо.
Он остановился, его взгляд искал мой. Он почти шепотом выразил желание, чтобы наши отношения были гармоничными. Я предпочитаю, чтобы это не было таким неловким постоянно, постепенно согласилась я в своем сердце. Мы оставались в конфликте, и я разделяла это чувство. Мы стояли там, глядя друг на друга в тишине. Мы воздержались от дальнейших разговоров, словно по взаимному согласию. Он кивнул и повернулся, чтобы уйти, его плечи слегка поникли, когда он удалялся. Меня охватило странное чувство завершенности, что бы ни назревало. Эта странная, невысказанная связь между нами рассеялась, хотя я остро ощущал сохраняющееся напряжение. Мы пришли к взаимному соглашению уйти, несмотря на невысказанное бремя, которое мы несли. В тишине я понял, что часто невысказанные вещи гораздо важнее наших слов.